на центр, ну сюда. Был я один Да, был один Сергей. Володя не, не застала я тогда. Я уже пришел, когда Серега был. Коля ну, был. И вот Серега уже сейчас здесь. Я прихожу сюда, и очень чаще всего я говорю о... В первую очередь вам необходимо э, родиться свыше первую очередь, это необходимость людям родиться свыше. Если не будет личного общения с Богом, все остальное, вы просто побудете здесь, уйдете, и все останется на том же месте. Второй момент, второй момент, это как встретился со Христом сам апостол Павел, он в первую очередь спросил, кто ты, Господи? Узнал, познакомился с ним. Второй его вопрос, что по мне делать? Аминь. И второй вопрос был ну, его Богу, что повелишь мне делать. И Бог его повеление не закончил. Он сказал, идите, проповедуйте Евангелие Царства. Я, опять же, всегда говорил, могут быть какие-то разномыслия в деноминациях могут быть. Я, ну, опять же, Серега, Серега точно знает, что я такой человек, который старается искать точки соприкосновения, даже между Какие-то разномыслия происходят, неважно. Есть одна вещь, которая никогда не изменится. Это Евангелие Царства. Аминь. Евангелие состоит Аминь. в том, что Господь умер, был погребен и воскрес на третий день. Это то, что не изменится ни в какой деноминации, ни в каком течении, ни в каком... Это то, что мы несем в этот мир о том, что Господь умер, был погребен и воскрес. Это благая весть, которая не изменится никогда. Почему эта благая весть, она законная? Потому что так сказал Бог. И такое место из Писания я привезу, которое, ну, редко, это книга Левит. Представьте, это ветхий завет, книга Левит. Сейчас, одну секундочку, место найду, почему? почему книга Левит, он очень твердо утверждал Бог. Смотрите, как раз очень для центра очень, очень, очень-очень эта самая книга, которая полезное место. Не злословь глухого и пред слепым не клади ничего, чтобы приткнуться ему. Бойся Бога твоего. Я Господь. Смотрите, вопрос в чем? Хорошее, доброе какое-то послание. Не делать чего-то плохого для людей. Но если бы не было конкретного повеления, что этого не делать только потому, что я Господь. Это внутреннее понимание, что мы ходим перед Богом. Если мы родились уже свыше, если в нас живет Дух Святый, если любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам, то мотивы сердца, вот как Саша что говорил, должны быть, мотивация должна быть из-за того, что говорит мне Бог лично. Что Бог мне сказал. И если Он говорит, не обижай ближнего потому что я, Господь, не обижай ближнего твоего и не грабительству, плата наемнику не должна оставаться у тебя до утра. Даже, смотрите, даже когда мы не платим людям вовремя, Богу это не угодно. Дальше момент, дальше стих следующий, 32 стих, опять же, 19 глава, Левит. «Пред лицом седого вставай и почитай лицо старца, и бойся Бога твоего. Я Господь. Мы сегодня как раз вот с Сашей разговаривали о страхе Господнем. Был такой момент, мы разговаривали, я говорил, что в Новом Завете есть два места всего, которые говорит о страхе Господнем. Но в Новый Завет принес нам это совесть, такое понятие, как совесть. В Ветхом Завете понятия совести нету. Почитайте, посмотрите, есть, есть сейчас очень много такого, что когда читаешь Писание, изучаешь его, смотришь на это. В Ветхом Завете понятия совести нет, но зато есть понятие совести в Новом Завете. Там, где говорится о том, что совесть может быть сожжена. Да. И мы можем потерпеть кораблекрушение веры, из-за того, что совесть наша видит нечиста. Мы можем потерпеть кораблекрушение веры. Вот сейчас. И когда мы познаем Бога, познаем Бога такого, какой Он есть, такого, какой о Нем говорит Слово Божье, когда мы не искажаем этого, стараемся не искажать, потому что, ну, все равно мы как-то по своему, каждый человек воспринимает даже Писание в своей интерпретации. Но истины Божьи, которые неизменны, нельзя исказить. Если Бог посылает нас проповедовать, Он посылает. Он посылает и говорит каждому, Тому, кто родился свыше. Вы станете мне свидетелями. Вчера было такое место в Писании. Станете мне свидетелями в Иерусалиме, в Самаре и даже до края земли. Даже до края земли. И Бог говорит, идите и научите все народы. Крестя их в имя Отца сына и Святого Духа. И это повеление, оно не закончится до того момента, покуда Иисус придет на землю заново. Забрать свой, свой народ. Забрать церковь. Забрать, будет забираться, народ Божий объединиться, церковь и, и Израиль, тоже как Божий народ. Потому что Бог сказал, Он хочет сделать из двух одно станет общий народ, и мы поднимемся и встретимся с Иисусом Христом. Кто-то встретится, когда просто изменится и встретится с Господом. Это уже высокие материи, как Саня говорит. Я тоже не лезу в высокие материи. Не знаю, почему нету в 144 тысячах колена данного. Я не знаю, почему нету. Я реально, я не знаю. Для меня это закрыто. Все колени есть. Колено Иосифа разделено на два, а колено Дана, ну нету там 12 тысяч этих. Я не знаю, почему. Ну, закрыто для меня это. И почему всадник зеленый, и почему всадник красный, и почему всадник белый пришел. Где-то какие-то там тускло еще можно говорить. Но есть главное. Бог сказал, идите и научите. Это Его повеление. Научить тому, что Иисус умер, был погребен и воскрес на третий день. Для нашего оправдания. Аминь.